Я вам сниму фильм про небольшой такой ресторанчик в лесу. Самое интересное, что я тоже первый раз сюда попал. Ну, у нас появился маленький заказ сделать барбекю. Ну, только обманку барбекю. И вот так вот такие домики выглядят. Ну, я даже удивлен, что столько, смотрите, он беседок. Ну, я, наверное, потом отдельно покажу вам. Вот смотрите, какие-то лавочки, какие-то деревья, лесок такой-то. Это Украина. О, он какой-то даже городок. О, даже и лавочка, смотрите, и скульптуры есть. Интересно. Ну, я первый раз. Ну, фильм не об этом. Я вам покажу, что мы здесь делаем. Видите, здесь ремонт какой-то идет. Наверное, я потом отдельно покажу. Я вам покажу барбекю. Как раз вот начало. Все спрашивают, как барбекю, как его делать. Ну, это продакт барбекю обманка. Сейчас я зайду вам. Вот смотрите. Вот такая комната. Ну, это ресторанчик. Давайте для день рождения назовем. Или там, не знаю, ну, наверное, день рождения. То есть люди любят попить, погулять. Смотрите, вот такие добротные кресла. Вот, смотрите, стол. Ну, сейчас у нас здесь стройка. Вот у нас, видать, уже даже как заказчика, как хозяина появилось желание сюда сделать камин. Сейчас, может, дальше стану, чтобы его попасть. Вот смотрите, вот такой камин. Ну, будет электрический, обманка, ну, суть одна и та же. Мы сейчас можем показать его, вот, ну, это типа как скульптура получается. Вот так он выглядит в черне. Я потом вам, Коля, я наверное, тачку, не смогу уже, он не попадает в этот самый захват. Вот так он будет выглядеть, вот, ну, уже сейчас получерновая делается, такие вот ветки, смотрите, вот там внутри рамка какая-то сделана, и потом он ставит сюда, он там даже есть вентиляция, да, смотрю, там труба. Да, дуйку дуть, чтобы... Дуйка будет туда, дуть будет, это с улицы, что ли, он будет брать? Нет, там то тепло по кругу. Вокруг, он с дупла будет брать. Понимаете, смотрите, видите, с дупла он брать тепло будет, потом туда дуечка будет, и здесь будет такой калорифер, и это будет такой обогрев такой комнаты, это вип-комната. Вот посмотрите, здесь вываренный обыкновенный каркас, вот так он, вот такой формы, ну, внутри какие-то, видно, как пень какой-то он будет. И сверху, смотрите, что-то портал, с чего это будет? Вот это что это такое будет? Тоже дерево будет, да? Да. Ну, получается, это дерево, портальчик там, будет. Наверное, будет камни вокруг. Там камни вокруг будут? Топки. Вот здесь вот вокруг топки будет, вот это как бы в дупле будет это камушки. Ну, я вам покажу, позже фильм готовый, может и покраску даже покажу. Сейчас давайте, я просто покажу конструкцию. Вот. Еще эта сова здесь будет. Что она сделана уже сова? Ну, я был сделал. Она тяжелая? Ну, такая. Ну покажи, видео интересно. Все, я увидел, думал, надо раньше. Вот. Я когда-то делал в Одессу. Вот смотрите, у нас вот такая филин будет. Вот так вот, видите, вот так приварится. Вот такой филин будет. Ну, так вот можно, мы потом покажем отдельно, уже приварим. Сейчас, видите, такая черновая, ну, фактически на 80% барбекю готовый. Я вам сейчас покажу просто больше, как он устроен. Посмотрите, видите, вот если здесь присмотреться, видите, смотрите, вот такой каркас идет. Вот такой сеткой у нас, нету хорошей сетки. Вот, смотрите, вот сетка вот такая вот, она немножко жесткая такая. Ну, короче, ее, такая сетка, какая есть, такой и вяжем. Вот смотрите, видите, у нас вот эта такая арматура, смотрите, что она катанка. Ну, даже эта катанка, вот арматура шестерка. Да, что было под руками. Вот так вывариваются ветки, посмотрите, там веточка, там ветка. То есть вот этой нагрузки достаточно, держать саму себя. Здесь нет ни несущих, ни опорных. Вот видите, внутрянка там. Вот видите, труба, которая берет воздух сюда, и потом, вентилятор где будет? Там? Внизу, да. Внизу будет. Сейчас попытайся сюда, внутрь. Наоборот, теплый воздух сюда толкать будет, через дырку. Он оттуда будет тянуть. Ну, там же ждать. Понятно, он будет тянуть. Да, вот смотрите, видите, здесь, наверное, темно, мы не увидим ничего.
О, вот так вот. Смотрите, я не знаю, я вижу, как камера, видите, такая сеточка обтянута, и все, обманка. Очень, очень хорошая работа, чисто она технологичная, и мороки нет, кирпича нету. Раньше мы что делали? С кирпича делали топку и обварили вот таким каркасом. Делали воздушную прослойку, и в результате этого получался камин. А сейчас даже мы не делаем не воздушную прослойку, просто мы делаем с арматурой все, а топку делаем металлическую. Ну тоже с воздушной прослойкой, и все это быстро и просто. Допустим. Ну для камина, конечно, там с трубой надо повозиться. Ну, в принципе, труба выдержит тоже. Ну, можно сделать с кирпича, потом делать оформление. Ну, с кирпича мороки очень много. То есть мы даже сейчас не делаем, то есть мы с кирпича вообще не делаем камин, мы делаем его сварной, уже есть опыт работы с этим бетоном, он выдержит, все прекрасно, только надо делать топку, где будет сама температура, делать ее металлическую, типа как мангал. Но это камин обманка, он будет здесь электрический, у него больше, ну как дизайнерский такой подход, что вот интерьерный, ну он и будет его выполнять и как отапливать будет, и как, ну, как интерьер будет. Ну вот примерно и все. Я потом в другой раз приеду, покажу его как чистовой. Не знаю, может даже на покраску. Покраску будем делать тоже приедем. Вот, смотрите, вот такая работа. Коля, стань туда, дай покажу. Вот недавно вы видели, Коля делал цоколь, и вот как раз он это... Дня. Да, а? Это 2 дня. Вот да, он делал цоколь недавно, 2 дня назад. И теперь вы видите, 2 дня, на эту работу идет 2 дня. Ну, пускай получается 3 дня. Нет, в общем 4. Ну, там 4, покраска. И то это не рабочий день, не 10-часовой, это, ну, как, 2-3 дня. То есть это быстро работа делается. И, ну, так как мы здесь не в командировке, то есть мы не работаем полный рабочий день, а так, чтобы не скучно было. То есть, 2-3 дня и камин готовый. То есть это можно делать быстро и вообще без проблем.